Всім доброго ранку. Телевізійний канал «Алтава», Програма ранок на Алтаві. Вітання вам від усієї нашої великої творчої команди. В тому числі вітаємо вас у студії прямого ефіру. І ми ведучі Андрій Кадок та Наталія Дяченко. Сьогодні нагадуємо середа, 26 серпня. А, всім гарного настрою. Відповідно, приємного апетиту. Хто має зараз сніданок? Ну і звісно ж, до сніданку у нас як завжди, да, і кава відповідно і приємна та цікава розмова. Ми запросили до нашої студії одного з найвідоміших діджей в а, І, Власне, і дуже приємно, що він. Проживає у Полтаві. Оце я це підкреслю. Да, це діджей Оранж, Шановні друзі. Доброго ранку. доброго ранку. Доброго утра, доброго утра, Полтава. Доброго утра, студія. Рад вас всіх бачити тут. ми вас також раді бачити. Ну скажемо відразу, да, що діджей Оранж, щоб до вас звертатися, Сергій все таки, дав в миру. знаєте, в миру, Сергій <сум> да. Ну, да, да, да. Да. в реальному в денному да, житті. Да, в денному житті. Ну відразу запитання, да, вижавронок часова. Поздней жаворонок, Потому что такого конкретного определения нет. у или сова. потому что уже полгода моя ночная жизнь перешла в дневную работу. И я стараюсь поддерживать все-таки режим такой дневной, раньше ложиться, раньше вставать. Но все равно не могу еще привыкнуть с мыслью, что нужно вставать в 6-7 часов утра, чтобы больше сделать. Приходится вставать в 9-8, ну как-то так. А скажите, взяли, вы можете подраховать, сколько лет вот, вы сами провели, как только ждали? В ночи жили? Да, вот самый диджейство. Ой, э, с 99-го года. Ничего себе. Каждую ночь, можно так сказать. 15-16. Вот, до, до осени прошлого года. Нічого собі, це. Я просто собі намагаюся це собі уявити, що ночі ти уяви собі, да? що просто всі люди знає, так, прокидаються, йдуть на роботу. Да? А Сергій відповідно, повертається вже да? з роботи. Да, Таких ти... щасливих людей. Да, відповідно, да, ми да. Тут, Коли вас анонсували, ми говорили, що діджей можна почути, відповідно, да, коли він там, ставить музику, там, щодо, да, у нас вперше в ефірі діджей, який говорить, да? да, скажімо так. Ну, да, а, да. А, да. а як вас взагалі, <звітаю> Сергій, да, давайте так заглибимося в історію трішки. Да? Как-то говорят, парни мечтали, когда-то давно стать космонавтами, да, в основном, да. А я, вы... кстати, один из них. <laughs> я, <laughs> я думал, серьезно? Я да. погоду смотрел, да да, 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 еще в маленьком возрасте у меня дома над кроватью висела карта звездного неба. Я любил ночью смотреть на звезды, честно. Раньше ну. не было гаджетов, планшетов, телефонов, смартфонов. Читал и книгу, дивился... фантастику читал, мечтал. Ну, Ну, в якій мірі ну, у вас не, булася не, мрія, ви все-таки да. зорі вночі побачили. І Я рок. Ага, Ось так навіть. <ріст> Нічого собі, сьогодні ми відкриваємо всі таємниці. Да? Можливо, там да. хтось прихильник скажімо так, клубної музики, да? зараз таке розчарування відразу. ну да? ну як це так, що ну, ну, ж робити, Коли почалось да? розвитку іменно клубної культури? Я полюбив цю культуру і хотів розвиватися вместе з нею. Ну а как взагалі вы Еще пришли в готовном? Да, ну, что дало старт? Вот, вот, Диджея. Вы, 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 вы решили стать диджеем? Ну, это было э, очень давно. Это было начало лихих 90-х, а, точнее, 92 -й, 94 -й год. Я учился э, и жил на то время не в Полтаве. Это поселок городской типа Шишаки был, там я заканчивал школу. Вот. И так случилось, что нам и моим двум одноклассникам предложили заниматься школьной дискотекой. Вот. Именно в этой школе была не просто какая-то там дискотека, знаете, а там в актовом зале где-то или в столовке, там либо в спортзале колонка. Именно построен дискоклуб. Конкретно разрисован граффити. На то время это было очень круто. Напичкан он был современной техникой. Ну, на то время мы мечтали только о такой технике. Вот. Понятно, что вся музыка была на аудиокассетах, на пленке. Вот. И э, с началом нового учебного сезона мы провели первую дискотеку. Все. Внутри какой-то тумблер у меня щелкнул, и я понял, что вот то, что со мной на то время происходит, я хотел, чтобы это происходило со мной в будущем. Вот так я стал диджеем. Ничего себе. А вы, да, у вас, вы прошли все этапы? Кассеты, диски, да? Бобины не прошел. А, бобины нет. Ну, на, на виниле, на пластинках довелось поиграть здесь, в Полтаве. Но это оно и сейчас модно, скажем так. Все-таки аналоговое звучание это круче, чем цифра. В любом случае. Ну то, -то зараз в Полтаве видно, ну диджей. Нет, сейчас вы... все в цифре уже. Ага. Сейчас все уже давно в цифре. Уже два или три года все перешло на цифры. Але в будь якій мірі все одно. Я знаю, що у діджеї, ну, є такі, як це правильно называется, такі пристрій, скажімо так, які нагадують ці два вінілових таких диски. Да, є, є контролери, з яких можна грати як з пластинок. але в будь-якому випадку звук буде не аналоговий. Вот. Аналог це аналог. це настояща пластинка вінілова, настоящий проигрыватель аналоговий. Вот з нього получается. А а звук, зараз? Потому что все-таки звук, который в цифре, он комплексируется до определенного размера и обрезаются часть низких, часть верхних частот. И наши ухо, которые способно, вернее, не способно слышать звуки или низкие ниже уровня, либо высокие и выше, мы их не слышим. Но на качество звука это все-таки влияет. А зараз можно дистаты плативки? Но... Можно, конечно. Сейчас очень много интернет-магазинов в разных аукционов, можно там эксклюзивные limited edition пластинки из здания доставать. У меня очень много знакомых, которые себя считают не диджеями, а вот когда их называешь диджеем, они обижаются. Говорят, мы коллекционеры, какие же мы диджеи? Mm -hmm. Ну, у них э, там, чтобы вы понимали, там шкафы, дома вот э, э, одна комната, вторая комната, вместо книг стоят пластинки. Вот люди вот занимаются таким. Мне интересно, вы владеете каким то музыкальным инструментом? Да, диджей, я все время удивляю, диджей с гитарой, да, зараз, я переставлю. Знаете, знаете, в классе, наверное, в восьмом была у меня первая, наверное, любовь там в школе, и я пытался научиться какой-то серенаде на гитаре, что-то я там такое, я помню, за одну ночь там выучил, наверное, порядка двух-трех песен, причем я их пел и играл с закрытыми глазами, и все, и на этом закончилось мое обучение. Ой, шоколадный, кухарь, Руки в кровь. Але середа вдалася. Всі Дід, відкриваємо <рес> всі таємниці, як то кажуть. Да? ранок на Алтаві да, на Який на ваш виступ запам'ятався вам найбільше, наймасштабніший, найцікавіший, найтепліший прийом. Опять же, 99 й 2000-й от початку 2000-х років, Сорочинський ярмарок. Вот, самое такое глобальный ОПНР, на котором я э, поработал. На то время Сурочинский ярмарок славился своей рекордной посещаемостью, насколько я знаю. И э, было э, больше 10 тысяч человек, это 100%, и работал я до рассвета. Я, помню, я 600, вас там. разумею, честно. Да. Второй по объемности ОПНР был это Ровенская область. Вот, если я не ошибаюсь, Любомырка, по-моему, там есть такой поселок. Вот. И ОПНР собрал 8 тысяч человек. Но был насколько теплый прием, вот мне запомнилось больше всего, а как нас встретили, как нас провожали, вот как с нами были вперед всего вот этого мероприятия. Ну и самое главное то, что нас, э ну я был в качестве гостя, еще пригласили работать на БИС. Вот эта вот толпа разря... Раз... Ря... да, такая высела, ну, да, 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 можно Стояние, так сказать. Я помню автомобили с кунгами с большими там девочки с э... С фонтанами холодного фейерверка танцевали, очень было ярко. Ну, представляете, горизонты, и на горизонте не видно конца, когда вот эта толпа где неймовірне, Когда ты стоишь на сцене, там 10 тысяч, просто ты не бачишься. Я собі, да, я намагаюсь. Ну, и самое главное, что это не просто какие-то люди, а именно пришли с целью, да, с одной целью. Скажите, а у вас есть якась певна стилистика, скажем так, музику, яку от любите, да, и яку вы, власне, играете. Авторитеты музычные? Да. Mm -hmm, не, ну, на самом деле, <laughs> у меня не было каких-то там, я не был фанатиком ни одной группы, ну, есть ни одного диджея, ни одного такого вот музыканта, да, и их расценивал по каким-то ихним творческим заслугам. Вот, да, есть музыка, которую я люблю слушать в определенный период времени. Uh -huh. То бишь, а, для... А, там еду я в дороге, к примеру, загрузил на плеер там какую-то спокойную музыку, в которой можно там релакснуть, помечтать, что подумать. Вот для определенного момента души вот есть своя музыка. Вот я так считаю. Вот, сколько... А для работы? Для работы. Да. Для работы я музыку называю материалом. Ага. Вот есть материал для работы. Вот. Я это все собираю, коллекционирую. Причем уже с опытом ну, с начала 90-х. У меня полностью весь репертуар 90-х. То, что мы еще там начинали играть. Вот, потом э, репертуар э, в конце 90-х начала развиваться клубная культура, это электронная музыка Там первые диджеи на то время там были, э, да мы их слушали мы бы, э, брали какой-то там пример, вот первые сводки, первые миксы были оттуда, то есть это голландские там диджеи были такие э, проекты, как пульс драйвер, я помню там э, э, значит диджей Бузи Вузи с проекта Clubheads, но это на то время было интересно вот мы, э, мы их слушали да диджей Квик Сильвер, может быть помните так, так. вот немножко позже это с развитием уже когда клубная культура набрала таких серьезных оборотов это появился такой диджей Грув диджей Лиз, диджей Шушукин. Вот их творчество мне нравилось. Я слушал их миксы только из-за того, что они подходили ко мне по стилю. Вот на, то, на, то время вот мне нравилась их музыка. Грамотно построен сет, грамотно, значит, вот мелодика в миксе присутствует. Не так, как сейчас все бум-бум-бум, все однотипное, все однообразное. А раньше все-таки музыка насыщеннее была. Ну, сейчас, в принципе, мода клубная начала немножко возвращаться оно же все сейчас вы знаете да, висна, а да. Же, да. вот поэтому сейчас уже наверное музыканты продюсеры начинают понимать что монохронность вот эта, она ни к чему не приведет, поэтому нужно разнообразовать. То есть нужно, чтобы в треке были какие-то определенные звуки, какая-то изюминка, побольше живых инструментов. Сейчас люди любят, вы же сами знаете, что сейчас люди любят живую музыку. Вот. И в элементе именно в треке танцевальном должно присутствовать максимум от этих живых инструментов. Вот Ничего особенного. Все свои ревнивые тайны, все-таки, да. Знаешь, я, просто погрешим музыку и додаем у сучасных бум-бум, и ось тебе. Бум-бум, ты добрый <laughs> так сказала, да. Ну, это, это, это ремиксы там сейчас. Но... Вот, Лучше, конечно, чтобы музыка была именно построена ну, от, его, от ее рождения, такой как... Я говорю, то есть должно быть присутствовать там э, и то, и другое, немножечко фанка, немножечко там живых инструментов, гитары, там, ну, драйв должен быть. И, во-первых, э, живые инструменты – это качество. Ну, звісно, як така фірма, да? Так. Да. Правильно? Останнім часом стиль вашої роботи змінився, нічне життя у минулому, скажімо так. Раніше Чи не повністю в минулому, да? Ні, ну ні, не повністю. Приглашають на якісь закриті мероприятия, на закриті вечеринки, але в основному це п'ятниця, субота. Ну, це максимально ті дні, які мене приглашають зараз. Коли можна потім відпочити нормально і знову повернутися до нормального ритму життя? А важко стояти на ногах? Важко працювати? Ні, всю ніч, всю ніч на ногах. все на ногах. Да. я просто вспоминаю, был, опять же, это в те 90-е, в лихие, когда приходилось работать сутками. Ну, вот, говорю, как есть. Ничь! да, ты что 8 часов работают сейчас все стандартно, можно сказать, резиденты ночного клуба. Любого ночного клуба, потому что работа начинается, грубо говоря, с 9-10. Вот, и заканчивая 4-5 утра. Вот посчитайте, mm -hmm. эти 8 часов есть. Каждый диджей, который сейчас у нас в клубе, где-то это время как раз и стоит за пультом. Вот. Ну а если, <coughs> вот я вспоминаю, когда то работал в Бердянске, а, в одном из ночных клубов, а, сет был 4 часа, у меня его 3 раза продлевали. То есть я там больше 10 часов играл. Так вот сподобалось. Было такое, да. А с кем из ведомых музыкантов диджеев вы бы не против поспеть Ой, даже не думал об этом сейчас, потому что в принципе, <связывающие> ну мне нравится творчество, например, французской группы Daft Punk. Вот, <связывающие> <связывающие> хороший музыкант, вот который постоянно в тренде и постоянно выпускает какие-то хиты модные. Это Дэвид Гетта. Ну это мой, ну не скажу, что это мой ну, там кумир, но одно время <связывающие> все-таки я любил его творчество. Сейчас он немножечко ушел в экспериментальный такой поп. Вот, ну а вообще, вообще поработал я уже за свой период времени со многими, вот топовыми нашими украинскими диджеями, не только украинскими и уже и европейскими, вот, ну известные наши там диджей Конь, диджей Спартак, угу. Руслан Мэй, со всеми я проработал и не один раз на сцене на одной, то есть и причем мы встречались не так, как у нас не только в Полтаве, а и в других городах, ну так. сложилось, пересікатись. Ну добре, що так склалося, і ми плавно переходимо до До, до сюрпризу, який вас попереджали. Да, да. сюрприз, зараз приготуйтеся. Да, попереджали про сюрприз. Попереджали, але не попереджали про які зараз. Будемо задавати каверзні запитання. О, да. Намагайтеся відповідати швидко. максимально чесно. Да. Ну не знаю, так що швидко, а можна не, трошки кноп, подумати. Кнопка, да. кнопка. Да, кнопка да. <рес> да. Дзвінок Ой, другу. Не да. знаю, де ця кнопка, але запитання. Так, і... ну це вже було. Да, У дитинстві я мріяв стати, ми зрозуміли да, космонавтом, а став да. хорошим діджеєм. Да. Ну, Моя улюблена страва. Да. Що любите їсти найбільше? Mm -hmm. Люблю суші. Так, добре. Найкращий відпочинок для вас це що? Рибалка. Ух ти. Ничего особенного, да? Рыбалка, Нет. природа. Я, наверное, все-таки являюсь, ну, считаю себя на чуть-чуть друидом, поэтому я себя ищу только в вот, природе. В тишине. Ну, пении птиц. Я ж скажу, это до того я это материал. А там для души. А там природа. Доступно. Еще больше за сети, но это в людях. Честность. Так. Далее. Продовжіть фразу. Я не люблю коли. Ну, я не люблю коли. Брешуть. О, все правильно, чесно. що ще. Так, далі. Ваше найбільше відкриття у житті. Якщо воно взагалі є для вас таке якесь. Ой. Я дневник не я записываю. <связываю> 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 <Еще> дневник ключа, <связываю> вы знаете, каждый день открывается что-то новое в жизни. Ну, какая-то мелочь все равно, она где-то что-то откладывается. Это опыт, жизненный опыт. Вот и это есть, наверное, открытие. Это маленькое-маленькое, которое накапливается, которое ты собираешь как губка, и оно остается в тебе вот... Ну, а глобальных таких открытий, ну, я не ученый, поэтому... <laughs> <laughs> у меня, меня такое короткое вопрос. Да? Вы оптимист, пессимист или реалист? Ой, оптимист, реалист. Так, мы Так, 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 это. Да, ситуации. да. Я да, да чтобы все люди были счастливы, ух ты, Глобально. и чтобы не было войн. Да. Вот это вот однозначно. Каждый новый день вы распочинаете с Да, какая с традиция. Вот вы прокидаетесь и Да. Завариваю чай. <laughs> Нет, серьезно, как? Не, ну просто серьезно, у каждого разная на традиция, разумеется, да. Традиция. Тобто у вас само чай питье по утрам. то еще дня у вас чай, да? Да. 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 Ух ти. Клас. Добре. продовжіть фразу. За кермом автомобіля я. Я, не О, я не не не. За кермом автомобіля я не од мам. <laughs> а ще філософське запитання. Да. Щастя це. Ну, для вас щастя особисто. Є. Ну а для вас Оно особисто. Не може... Щастя? Так. Да. От якісь є якісь таке. Що для вас щастя? Коли ви відчуваєте себе щасливою людиною. Ой. Такий філософський, чесно, вопрос. Ну, на него і ефіра не хватит. А вы все одно. Ну, хоча б кілька ж не є, да. Для кожного щастя своєї українки, а для вас. Ну, наверное, каждое утро я себя чувствую счастливым. Просто новий день. день. Як приємно, зустрічати таких людей. Як приємно, що є в нас ще оптимісти. Чесні оптимісти. Це по-перше, відповідно. Саме такий єсть, сьогодні замітав. Так, до нас у студії. Ми дякуємо вам, Сергію, за надзвичайно позитивну, цікаву, змістовну розмову. Але знову ж таки, з такими людьми, як Сергій, можна говорити, говорити, говорити і ще раз говорити. Тому але... Приходьте до на нас. ще да, Ми вас обов'язково ще запросимо. <гум> Шановні друзі, ми нагадаємо, що в нашій студії був Діджей Оранж. Так, Сергію, ще раз вам всього найкращого, удачі у вашій роботі, у в нічній, у денній, там, як то кажу, да, об'єднуйте і продовжуйте радіти життю. Спасибо. Шановні друзі, ще раз нагадаємо, діджей Оранж был у нашій студії. Один із из известных диджеев України. Дуже приємно, що він проживає саме у Полтаві.